Представьте себе, что инженеры Audi взяли ДНК легендарного суперкара R8, добавили к нему мощность гоночного болида, а затем отправили в лабораторию на эксперимент. Итог. Монстр на электротяге, Audi RS e-tron GT Performance — это самый мощный серийный автомобиль за всю историю марки. 900 лошадиных сил. Представьте, это больше, чем у Ferrari 488 Pista или Lamborghini Huracan Performante. Этот электромобиль не просто быстрый, он молниеносный. 2,5 секунды до сотни. Вы только вдумайтесь, это быстрее, чем можно успеть сказать Audi RS e-tron GT Performance. Если вы думали, что электрокары скучны, это аудюха разрушит все стереотипы. Все это благодаря двум электромоторам, которые работают как единый идеально слаженный механизм. Один на передней оси, второй на задней. Вместе они разгоняют этот футуристичный спорткар с такой силой, что вас буквально вдавливает в сиденье. А теперь представьте, если бы у этой машины сняли электронный ограничитель скорости, который не позволяет разгоняться больше 155 миль в час. Да кто знает, на что она действительно способна. Но скорость — это не только моторы. Audi позаботилась и о тормозах. Карбид-вольфрамовые диски не только эффектно выглядят, но и выдерживают адские нагрузки. Вы можете мчаться на полной мощности, а затем резко остановиться, и тормоза даже не пикнут. Ну а теперь самое интересное — зарядка. Пока обычные электромобили стоят у розеток по несколько часов, RS e-tron GT Performance заряжается с 10 до 80% всего за 18 минут. За 10 минут плюс 170 миль пробега. Audi RS e-tron GT Performance — это настоящее искусство на колесах. Красота, мощь и передовые технологии в одном пакете. Но это далеко не самый впечатляющий электрокар за сегодня. Есть и куда более шустрые варианты, о которых я уже тороплюсь рассказать. Если вы сядете за руль этого электрокара и нажмете на газ, то на долю секунды вас буквально вдавливает в сиденье. 2,8 секунды. Именно столько нужно, чтобы разогнаться до 60 миль. А если не отпускать педаль газа в течение 9,8 секунды, то вы разгонитесь до 124 миль. Довольно впечатляющие результаты, если честно. Секрет этого разгона — режим Overboost. На 2,5 секунды электромоторы Porsche Taycan Turbo S выдают 761 лошадиную силу, после чего мощность стабилизируется на 625 лошадях. Этого уже достаточно, чтобы оставить позади большинство бензиновых суперкаров. И вот здесь начинается самое интересное. В отличие от большинства электромобилей, Porsche решил не отказываться от механики в угоду простоте. У Taycan есть двухступенчатая коробка передач, редкость для электрокаров. Первая передача — для максимального ускорения. Вторая — для высокой скорости и экономии энергии. Благодаря этому разгон ощущается как удар молнии, а максимальная скорость достигает 161 мили в час. Но Porsche — это не только про скорость, но и про чистый кайф от вождения. Задний мотор выдает 405 фунт-фута крутящего момента, передний — до 295. Более того, в зависимости от режима езды, Taycan может становиться передней или полноприводным. А если включить режим Range, то передний мотор работает в экономном режиме, продлевая запас хода. Кстати, о запасе хода. Официально до 256 миль. Но будем честны, если жать педаль в пол, то выйдет меньше. Аэродинамика в этом вопросе играет немаловажную роль. Коэффициент лобового сопротивления составляет всего 0,22. Это рекорд для Porsche. В итоге Porsche Taycan Turbo S — это не просто машина. Это будущее, которое вы, автолюбители, так ждали. Прошло то время, когда электромобили вызывали смех у ценителей авто. Сейчас такие ласточки вполне могут потягаться с самыми мощными бензиновыми суперкарами. Итак, вы нажимаете на педаль газа, и мир вокруг исчезает. 1,99 секунды до 60 миль в час. Представьте, вы только моргнули, а Tesla уже впереди на несколько корпусов. Это быстрее, чем Bugatti Chiron, Porsche 911 Turbo S и даже болида Формулы-1 на первых метрах разгона. Но в чем секрет? Все дело в трех электромоторах, которые вместе выдают 1020 лошадиных сил и 1047 фунт-фута крутящего момента. Это один из самых мощных серийных электромобилей в мире. Однако Model S Plaid — это не только про безумную скорость. Это спорткар, снабженный кучей интеллектуальных фишек. Запас хода авто — 328 миль, что делает его одним из самых дальнобойных электрокаров. А значит, можно не только гонять, но и комфортно путешествовать.
Внутри салон из будущего. Огромный 17-дюймовый дисплей, который помогает управлять абсолютно всем в автомобиле, от мультимедиа до климата. Минималистичный стиль, никаких лишних кнопок, только технологии. Но главная особенность этого электромобиля — его безопасность. Tesla Model S Plaid получила высшие оценки по безопасности от NHTSA и IEHS. Автомобиль умеет экстренно тормозить, удерживать полосу и даже прогнозировать возможные аварии. Model S Plaid является тем электрокаром, который поддерживает идеальный баланс между скоростью, технологиями и безопасностью. Пожалуй, именно благодаря этим столпам компания Tesla и стала всемирно известной. Этот электрокар выглядит так, будто его нарисовали в аэродинамической трубе. Гладкий, стремительный, дымчато-голубой кузов, черные акценты и углеродный спойлер. Но самое интересное внутри. 1034 лошадиные силы. 1430 фунт-фута крутящего момента. Цифры, которые ставят этот автомобиль в один ряд с гиперкарами. Разгон — просто космос. 2,2 секунды до 60 миль в час. А четверть мили он пролетает за 9,2 секунды на скорости 157 миль в час. Это быстрее, чем ранее упомянутая Tesla Model S Plaid. Но Lucid не просто гнались за скорость. Они вдохновлялись легендарными спортивными седанами BMW M5 и Audi RS6. Поэтому здесь обращали внимание не только на мощность, но и на управляемость. Задние электромоторы умеют перераспределять момент между колесами, помогая машине идеально входить в поворот. В авто есть несколько режимов управляемости. Если вы находитесь в режиме Smooth, чтобы учесть поперечный ветер и изменение угла наклона дороги, то автомобиль становится уровню устойчивости как Mercedes-Benz S-класса, практически удлиняя свою колесную базу. Если переключиться в режимы Swift и Sapphire, то колесная база уменьшится, что улучшит вхождение в поворот и сделает автомобиль более маневренным. Производительность, которую обеспечивает Lucid Air Sapphire 2024 года, стоит недешево. Стоимость автомобиля в полной комплектации начинается от $250 тысяч. Это примерно на 140 тысяч дороже, чем Model S Plaid и на 50 тысяч дороже, чем Porsche Taycan Turbo S. Стоит ли оно того? По ощущениям, Lucid может со временем встать в один ряд с классикой, послужившей источником вдохновения. Но для того, чтобы сказать наверняка, нужно время. Название этого электромобиля звучит как имя великого маэстро. И не зря. Этот гиперкар назван в честь Батисты Фарина, основателя легендарного итальянского ателье Pininfarina. Впервые он появился как концепт в 2019 году, а серийную версию представили в Калифорнии на Monterey Car Week, где демонстрируют лучшие автомобили мира. Но давайте сразу к главному. 1900 лошадиных сил, 1700 фунт-фута крутящего момента. Это даже звучит страшно, а теперь представьте, что это все работает синхронно благодаря 4 электромоторам. Результат — разгон до 60 миль в час меньше, чем за 2 секунды. До 186 миль в час менее, чем за 12 секунд. Да, это уровень лучших бензиновых гиперкаров, но без выхлопов и ревущего мотора, только чистая, мгновенная и тихая электрическая мощь. Максимальная скорость — 217 миль в час. Не рекордная, но этого более чем достаточно, чтобы обогнать почти всех на дороге. Батиста построен на платформе хорватского Rimac Nevera. Легкий углепластиковый монокок, алюминиевые подрамники для защиты, двери, крылья, бабочки. А в салоне кожа, голубая алькантара, полированный алюминий и 3 экрана, один из которых полностью под мультимедиа. Этот автомобиль не просто электрический гиперкар. Это симфония технологий и скорости, созданная итальянскими мастерами, которые знают толк в красивых и быстрых машинах. Об этом электрокаре мы упоминали буквально только что. Теперь пришло время рассказать о Rimac Nevera подробнее. Представьте, 1914 лошадиных сил. 1725 фунт-фута крутящего момента. Каждое колесо со своим электромотором. Это не машина, это самая настоящая катапульта. Разгон до 60 миль в час за 1,81 секунды. До 186 миль в час за 9,22 секунды. А четверть мили за 8,25 секунды. Это быстрее, чем у большинства дрекстеров, созданных только для гонок по прямой. Максимальная скорость — 256 миль в час. Но Rimac — это не просто цифры. Основа конструкции — огромный углепластиковый монокок.
Жесткость на кручение — 70 тысяч ньютон-метров на градус. Такой показатель делает Rimac Nevera прочнее, чем гиперкары Bugatti. Батарея — не просто литий-ионная, а литий-марганец-никелевая. 120 киловатт в час энергии. Сама батарея расположена в форме буквы H для идеального распределения веса и низкого центра тяжести. Подключите зарядку на 500 киловатт, и 80% энергии вернется за 22 минуты. Да, Nevera весит 5070 фунтов, но управляется автомобиль так, будто весит вдвое меньше. Система Remax All-Wheel Torque Vectoring 2 заменяет ESP и Traction Control, мгновенно распределяя мощность между колесами. А теперь представьте, вы сидите за рулем, давите на газ и мгновенно исчезаете за горизонтом. Мечта. Название электромобиля переводится как «сова», и это не случайность. Фронтальная часть напоминает хищную птицу, готовую к броску. Узкие фары, острые линии кузова и сверхнизкая посадка — этот автомобиль выглядит так, будто он рассекает воздух даже в неподвижном состоянии. Но внешность — это только половина дела. Главное здесь невероятная мощность. 2015 лошадиных сил, 1087 фунт-фута крутящего момента, 4 электромотора по одному на каждое колесо. Owl буквально вгрызается в дорогу, заставляя физику работать на пределе возможностей. Размеры? Они тоже впечатляют. 15,4 фута в длину, 6,5 футов в ширину и всего 39 дюймов в высоту. Это ниже пояса среднего взрослого человека. Машина словно гоночный болид, спроектированный для дорог общего пользования. Теперь самая захватывающая динамика. До 60 миль в час за 1,7 секунды. Это почти мгновенно для автомобиля. До 186 миль в час за 10,5 секунд. Это разгон, который вызывает перегрузки, сравнимые с реактивными истребителями. А максимальная скорость — 249 миль в час. Но что делает этот автомобиль еще более впечатляющим, так это то, как он останавливается. Ведь огромная скорость требует не менее мощных тормозов. Здесь установлены карбонокерамические диски с 10-поршневыми суппортами спереди и 4-поршневыми сзади. Так что если разгон напоминает старт ракеты, то торможение — это словно мгновенный гравитационный удар, возвращающий вас обратно в реальность. Энергия для всей этой мощи поступает из литий-ионной батареи на 64 киловатт в час. В теории ее хватает на 280 миль пробега. А Spark Owl — это громкий вызов законам физики, инженерный шедевр и один из самых экстремальных электрокаров в истории. Если он появится у вас в зеркале заднего вида, у вас есть только два варианта — уступить дорогу или просто не успеть его заметить. Этот электрокар является самым необычным, если сравнивать его с предыдущими. И дело здесь в первую очередь в габаритах. Rivian R1T довольно резвый пикап, но при этом у него есть нечто общее с танком. Заинтриговал? Сейчас расскажу о нем подробнее. Начнем с платформы. Здесь используется так называемый скейтборд. Уникальная компоновка, при которой аккумуляторы, моторы и даже подвеска расположены ниже верхней кромки колес. Это не только снижает центр тяжести, но и делает конструкцию невероятно универсальной. На такую основу можно поставить любой кузов. Теперь о мощности. У Rivian может быть 2 или 4 электромотора, и каждый из них выдает более 200 лошадей. Итоговая мощность достигает 835 лошадиных сил, что позволяет этому пикапу разгоняться до 60 миль в час всего за 3 секунды. Это уровень суперкаров, но в формате брутального внедорожника. Rivian не боится сложных маршрутов. Его клиренс регулируется в диапазоне от 5,5 до 15,4 дюйма. То есть он может быть и городским кроссовером, и настоящим монстром бездорожья. Глубина преодолеваемого брода 3 фута, а угол въезда более 35 градусов. Другими словами, если на вашем пути болото, река или горный склон, Rivian справится. Запас хода впечатляет от 260 до 400 миль в зависимости от комплектации. А если нужно перевести что-то тяжелое, этот пикап буксирует прицепы весом до 10 тысяч фунтов. Но самое крутое — его танковый режим. Только представьте, если у вас версия с 4 моторами, то на скользкой поверхности автомобиль может развернуться на месте, как настоящий танк. Это не просто зрелище, а еще и невероятно полезная функция для сложного рельефа. 8. Rivian R1T не просто электромобиль. Это вызов традиционным внедорожникам. Он показывает, что будущее может быть не только экологичным, но и по-настоящему мощным, универсальным и инновационным. Если вы думаете, что Формула-1 — это предел скорости, то МакМуртри Сперлинг готов вас удивить. Этот малыш весом чуть больше тонны способен сделать то, о чем даже гиперкары пока могут только мечтать.
Выглядит он как болид из будущего. Крошечный, низкий, с центральным расположением водительского кресла и шасси из углеродного волокна. Но главная фишка — это его электродвигатель и невероятная аэродинамика. Mack Martri Sperling разгоняется до 60 миль в час всего за 1,38 секунды, а отметку в сотню миль он берет за 2,61 секунды. Для сравнения, гиперкар Porsche 918 Spider на этой же дистанции остается далеко позади. При этом нет ни пробуксовки, ни потери сцепления, только чистое ускорение. Это заслуга уникальной системы активной прижимной силы, работающей на любой скорости. В отличие от классических гиперкаров, которым нужны огромные антикрылья, Speyerling использует мощные вентиляторы. Именно они и притягивают авто к дороге. Максимальная скорость в прототипе ограничена 150 милями в час. В серийной версии этот показатель поднимут до 186 миль в час. Сесть в эту ракету — задача не из легких. Дверной проем крошечный, пространство внутри тесное, а двери с боковыми накладками LMP1 буквально прижимают вас со всех сторон. Рев мотора. Здесь его почти нет. Вместо привычного для бензинового двигателя шума, здесь вы слышите только гул вентиляторов, которые создают давление под днищем, помогая машине держаться на трассе, словно она приклеена к ней. А теперь осознайте, этот болид пока что только прототип. Серийная версия будет длиннее, получит увеличенную батарею и даже место для багажа. Да, создатели этого электрокара явно объявили войну законам физики. Это электрокар, который может бросить вызов не только Tesla Model S Plaid, Но и гиперкаром с двигателями внутреннего сгорания. Представьте себе 4 мотора, каждая лошадиная сила которых контролируется цифровым интеллектом, а суммарная мощность силовой установки составляет 1265 лошадиных сил. Это уровень самых дорогих суперкаров на планете. Но что делает Zeekr 001 FR по-настоящему особенным? Прежде всего его баланс. В отличие от бензиновых монстров с огромными двигателями, этот электрокар обладает практически идеальным распределением масс. Самая тяжелая его часть — батарея, расположена в центре прямо под полом. Это обеспечивает сверхнизкий центр тяжести, что позволяет машине входить в повороты так, будто она едет по рельсам. Вес — 5500 фунтов. Но когда на старте в работу включается 944 фунта крутящего момента, эта масса перестает быть проблемой. Машина буквально выстреливает с места. Разгон до 62 миль в час он набирает за мгновение, оставляя далеко позади большинство спорткаров. Конечно, максимальная скорость в 174 мили в час может показаться недостаточной в сравнении с бензиновыми гиперкарами. Например, SSC Tuatara может развить скорость до 330 миль в час. Но давайте будем честны, где в реальной жизни можно безопасно развить такую скорость?